Сегодня я вам покажу, как сделать сигнализацию для дома из старого телефона. С помощью нашей сигнализации вы сразу же узнаете, что кто-то оказался у вас дома без вашего ведома. Простая охранная система будет информировать вас звонком на мобильный телефон. Ответив на звонок, вы даже сможете услышать, что происходит в помещении. В большинстве кнопочных телефонов при долго зажатой кнопке 1 происходит набор номер голосовой почты. Для начала надо настроить телефон, зайти в настройки и изменить номер. Для того, чтобы сделать нашу сигнализацию, вам понадобится старый телефон, гиркон, немного проводов и магнит. Для сигнализации подойдет нормально замкнутый или переключающийся гиркон. В городе найти такой гиркон довольно сложно, так что под видео есть ссылка, где вы сможете купить такой гиркон. Сначала надо разобрать телефон и пропаять два провода. Контактом кнопки 1, после чего надо припаять к другому концу провода гиркон. Затем обратно соберите телефон, и наша сигнализация практически готова. Эту сигнализацию можно установить в шкаф, дверь, куда угодно. Теперь я установил нашу систему на дверь, таким образом, чтобы магнит был на двери, а гиркон на дверном проеме. Расстояние между ними должно быть как можно меньше. Если кто-то откроет дверь, тогда гиркон замкнется и пойдет дозвон на мобильный телефон. Если это видео наберет 300 лайков, то я его полностью переделаю и сделаю так, чтобы заряд держал как минимум 3 месяца. Если вам это видео понравилось, то поделитесь этим видео с друзьями, чтобы каждый увидел это видео. Всем пока!